Обстановку, вот эту, которая накаляется, его надо довести до нуля. Как быстро и эффективно решить вопрос с границей Таджикистана и Кыргызстана? Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете реальные мнения и доводы об участии посредников в конфликте. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Сесть и спокойно решать вопрос. Потому что мы не вражеские страны, мы не враги друг другу. Душанбе и Бишкек отказались от посреднических услуг Москвы в урегулировании ситуации на таджикско-кыргызской границе, где происходят вооруженные инциденты между местными жителями и силовиками время от времени. МИД Таджикистана направил внешнеполитическому ведомству Российской Федерации ноту, в которой заявил, что привлечение третьей стороны в переговорный процесс считает нецелесообразным. МИД Кыргызстана высказался чуть раньше в более мягкой форме, отметив, что это внутреннее дело двух стран. Кыргызская сторона считает необходимым вести двусторонние переговоры, нацеленные на конечный результат. Официальный представитель МИД Кыргызстана Улан Дыйканбаев прокомментировал предложение российского министра иностранных дел Сергея Лаврова о готовности Москвы к посредничеству по вопросам урегулирования на таджикско-кыргызской границе. Мы призываем наших союзников к тому, чтобы они вступили в диалог, чтобы максимально воздерживались от применения силы, готовы предоставить посреднические услуги и считаем, что чем скорее ситуация успокоится, тем будет лучше, сказал Лавров. В Бишкеке поблагодарили за заботу и напомнили, что Россия была и остается надежным стратегическим партнером и союзником Кыргызстана, и что причиной отдельных инцидентов на границе между Кыргызстаном и Таджикистаном является незавершенность юридического оформления линий совместных границ. Работа в данном направлении ведется в двустороннем формате в рамках заседаний Межправительственной комиссии по делимитации и демаркации таджико-кыргызской госграницы. В Душанбе на предложение Москвы отреагировали более жестоко, отметив, что вопрос о ситуации на таджикско-кыргызской границе не являлся предметом обсуждения в ходе заседания с МИД ОДКБ. Был констатирован тот факт, что деятельность в области делимитации и демаркации государственных границ является внутренним делом государств, участников ОДКБ и ведется исключительно на двусторонней основе, говорится в сообщении Департамента информации внешнеполитического ведомства Таджикистана. В Душанбе подчеркивают, что привлечение третьей стороны в переговорный процесс нецелесообразно. А как вы считаете, разумно ли сделали страны? Или все же нужно привлечь третью сторону, чтобы конфликт был быстрее решен? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Таджикско-кыргызский конфликт находится за пределами компетентности ОДКБ, что лишний раз подчеркивает слабость этого альянса и неспособность быть организацией по безопасности в прямом смысле этого слова. Деятельность ОДКБ зажата в довольно жесткие рамки, которые преодолеть организация не может, и, похоже, такая ситуация в интересах стран-участниц ОДКБ, поскольку Россия не в одиночестве сочиняла эти документы и вводила ограничения на деятельность организации, сказал эксперт по Центральной Азии и Среднему Востоку Александр Князев. Он считает, что российская сторона действительно может объективно помочь в урегулировании приграничного конфликта, если бы к его урегулированию стремились и Душанбе, и Бишкек. В российских архивах хранится большой массив документов, карт, связанных с изменениями границ между нынешними суверенными Таджикистаном и Кыргызстаном. Причина отказа в жесткой форме со стороны Душанбе и в более мягкой со стороны Бишкека заключается не в каких-то амбициях, связанных с суверенитетом, как можно предположить, а скорее в скрытой латентной заинтересованности Таджикистана и Кыргызстана в поддержании этого конфликта в определенной степени напряженности. Дело в том, что внутри этих стран происходят непростые политические процессы, а этот приграничный конфликт является своего рода громоотводом. Это канал, куда можно отвести протестные настроения, направив их против соседей страны, отметил Князев. По его мнению, с обеих сторон присутствует не только бытовой конфликт, но и агрессивный национализм, антитаджикский в Кыргызстане и антикыргызский в Таджикистане, причем затрагивающий и политические круги. А как вы относитесь к такому мнению? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Вовлекать туда третьи какие-то силы, третьи стороны, мне кажется, не стоит. Мы способны решать сами. У нас пока на этом все. Цените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.